Привет. Всем привет, дорогие друзья. Мы играем в Roblox. С вами Джесс и просто Харнет. Да, и Харнет. И мы играем... В мультяшного кота. Подожди, не могу найти тебя. Я вот, возле табличек не входить. На железной дороге. Я прибыла. Наконец-то. Да. Хоть что-нибудь пробудилось. Прости за такие лаги. О, Господи, включи звуки. Где здесь взять пистолет? Так, ребят. У меня звуки на максимум. Где ты? Мне страшно. Телики, подождите меня, пожалуйста. Я тут, кажется, знаю этот режим, но... не точно. Ты пошла туда, где кровь? Я пошла по прямой, просто заспавнилась и пошла по прямой. Значит, сюда. Тремя чуваками, ой, тремя. У которого рядом телек? Как кого-то рубашит. О май гад! Звуки. Мусорка. Где фонарик? А чё он так плохо светит? Страшно. Блин, ты где, ребят? Помогите! Ребят, у нас проблема. Ты с вами? Да, я на спавне. Страшно. Ребят, мы решили пощекотать наши нервы. Кстати, это первое видео по Роблоксу, если сюда не залетели, уже запустили серию по Майнкрафту. Да. Мы остались на спавне, мы страшно. А, вот. Идем вперед. Блин. Что нам делать? Все двери закрылись. Стой, они сейчас откроются. Ребят, видео, наверное, будет долгим. Нам Кто страшно. знает? Да, кто знает. А вот открылся. Все, Дрига. Точнее, Харнет с Витем. Если что, это у нас новые аккаунты. Да. Да. Решили пощекотать нервы, знаете. Просто увидела, а почему где-то? Пошли туда. Да. Блин, пошли с чуваками. Да, пошли с чуваками. Мне предлагают что-то купить. Нет. Мне тоже. Я наступаю на голду какую-то. А куда чуваки делись? Они, походу, разделились. Твою ж ты. Чё за... Пистолет? Мне предлагают купить пистолет. Пошли к ним. Они на свалке. Знаешь, что фонарик очень плохо светит? Ребят, нам реально страшно. Мы впервые... Пусть мы никого не видим тут, ну ладно. Да, но звуки реально пугающие. Кто-то ранен. Еще орут, блин. Я просто в наушники, короче, играю, а она нет. И у меня звуки на максимум. Там Картун Кэт. Где? Твою же дивизию. Я убегаю. Просто он нас загнал в угол. Ничего страшного даже. Твою же. Бежим. А где ты? Я убегаю. Это сколько похоже.
Я застряла. Ребята, не старайся. Закрой, закрой оттуда. Там Кэшн Кэт. У меня сердце до жути стучится. Нет. У меня сердце стучит очень сильно. Да. Наконец-то закрылась. Короче, я возвращаюсь. Пипец, я тут с чуваком, короче, бродим. Ребят, вот такое лобби, нам до жути страшно. Давай потом зайду во вторую игру, которую я тебе показывал, окей? Давайте в другую игру зайдем. Сейчас? Да.